Добро пожаловать в безумный мир Андрея Кутищева, человека, чья жизнь была всем, чем угодно, только необычной. Представьте себе осень 2025 года, Брюссель, Бельгия. Листья падают, воздух свеж, и Андрей, 62-летний бывший зэк с косматой бородой и потрепанным свитером, сидит в грязном кабаке. Перед ним стоит пустая бутылка из-под пива, он смотрит в пустоту. В голове эхом отдаются его мысли. 28 лет на нарах. За это. Зэки меня швабрами били, теперь вот даже из церкви погнали. Но я, Андрей Кутищев, найду свое место в этом мире, через искусство. Внезапно взгляд Андрея падает на листовку. На ней написано: «Художественный анальный свист. Стань звездой авангарда. Добро пожаловать в сцену». Второе – курсы художественного анального свиста. Представьте себе маленькую странную комнату, заполненную еще более странными личностями: бомж с аккордеоном, гастарбайтер в ушанке и женщина с татуировкой «Свобода или смерть». В центре стоит Жан, эксцентричный бельгиец с ярким шарфом и длинными волосами, похожий на карикатуру хиппи. Жан с пафосом объявляет: «Друзья мои, анальный свист – это музыка души. Забудьте прошлое, пусть ваше тело поет». Андрей, заливаясь краской, пытается свистеть, но сначала ничего не получается. Затем чистый мелодичный звук, похожий на флейту, наполняет комнату. Все в шоке. Жан в экстазе восклицает: «Месье Кутищев, вы гений! Вы будете звездой нашего фестиваля!» Андрей улыбается впервые за много лет, чувствуя себя особенным. Но подождите, в фоне раздается зловещий смешок. Кто-то шепчет: «Погодите, я загуглил этого Кутищева. Он 28 лет отсидел за то самое. Добро пожаловать в сцену, третий фестиваль». Авангардный фестиваль в Брюссельском парке, и Андрей в своем старом свитере готов к выступлению. Публика, хипстеры с разноцветными волосами, держащие в руках органические смузи, с нетерпением наблюдает. Ведущий объявляет: «А сейчас Андрей Кутищев с его уникальным перформансом. Симфония свободы!» Андрей начинает свистеть, и мелодия представляет собой пародию на классическую музыку, смешанную с комическими звуками. Сначала толпа в восторге, но затем кто-то кричит: «Эй, он педофил! Он 28 лет отмотал!» Толпа оборачивается, освистывая и бросая в Андрея пустые стаканчики из-под смузи. В панике он пытается продолжить, но его свист становится все более комично жалким, пока он не убегает со сцены под крики: «Убирайся! Извращенец!» Сцена. Четвертое. Заключение. Андрей сидит на скамейке в парке, весь в пятнах от смузи, опустив голову. Появляется Жан с бутылкой дешевого пива. Жан с оттенком сарказма говорит: «Что ж, месье Кутищев, искусство требует жертв, да? Но вы все равно мой лучший ученик». Андрей смотрит на него, хватает пиво и делает большой глоток. С горькой иронией он отвечает: «28 лет меня били в тюрьме, теперь смузи. Может, мне курсы «Как выжить в Бельгии» начать вести?» Жан и Андрей начинают смеяться. Их смех переходит в абсурдный свистящий дуэт, звучащий как пародия на оперную арию. Камера отдаляется, показывая их на фоне заката, а на экране появляется текст «Андрей Кутищев». «Когда жизнь бьет ниже пояса, свисти громче». Финальный кадр. Жан и Андрей продолжают свистеть, а проходящий мимо полицейский смотрит на них с подозрением, качая головой.